европейских. Только дай на скорости получить мяч. Дал бы хорошая подача. Летала удар. Иван Лит. такой мощный, роста высокого. Футболист. Вот ну, и еще удачно щипыла. еще, да, удачный щипы мяч щипыла. отскочил. Да? Ну, сколько э, вито, щипка Ну, важно оказаться в штрафной в нужном месте, так? Ну, так и вышло. И вовремя, и в нужном месте. Ну, вот. а щипку На Шипка ассистент этого забитого так. мяча получился. Проводить первый матч после Чемпионату Европы сразу выход в старте Безус, Безус подкопливает, Безус сам на сам Героеву Карпат, и первый тайм еще тревая. сейчас повтор, раз игрока положил видите, на замахе, Их здорово как исполнил ну, вышло так все легче и вратаря, и это касается майже каждого футболиста Карпат вот посмотрите, а вот идет возврат да. Иременко дуже довго думав, але все-таки ж таки... віддати і отримав пас відповідь Сам на сам Єременко може від... і вид Ну і вже Анатоліч... Вадим Анатольевич з привичною своєю обаятельною улыбкой. був офсайд. офсайд В епізоді, коли віддавав Єременко на Безуса. Давайте посмотрим, может будет повторить другого ракурсу. А це Будник на Будника. Клуба атакуючий футбол. То у мене були деякі даже сомнения. Ага, сразу забывает, до речи. Да, Розыгрыш просто... стандарту. А, ну, вы все стояли, смотрели, подебе, как разыгрывали. Подебек, но ошибка, ошибка. И потеряли ошибку. А ошибка. Да. Э, Получается, пас на третий. Ну, Долганский ничего не смог сделать. Если бы только мяч в него попал. Так вот, я э, хотел вернуться да, к тому, Ременко. что... Э, я говорил о выборе от, атакующего футбола. Это не случайно. Ведь...